За годы эксплуатации iPhone скопилось миллион будильников, которыми вы не пользуетесь. Сейчас я вам покажу, как от них избавиться, не удаляя их все вручную. Если интересно, смотри дальше и подписывайся на наш канал. Для того, чтобы удалить все будильники, которые вам по факту больше не нужны, достаточно попросить это сделать Siri. Привет, Siri. Удали, пожалуйста, все мои будильники. Все будильники удалены, пользуйтесь. Но купить продукцию Apple вы сможете в интернет-магазине cube.ru по очень привлекательным ценам, ссылки будут в описании.